Очень странно сегодня смотреть на тактические приемы сторон, участвующих в российско-украинской войне. Основных посылов достаточно немного. Первый – нужно оружие. Второй – нужны деньги. И третий – нужны люди. Насчет оружия Украина сегодня может рассчитывать только на устаревшие образцы, и то такие, которые ограничены по дальности. Россия в этом тоже не блещет, но очень искусно надувает щеки и вполне-таки удовлетворительно масштабирует свои древние образцы. Что касается денег, то у Украины здесь дела достаточно критичны, и она может рассчитывать только на микроподачки, без которых в очень короткое время прекратит подавать признаки жизни. И, наконец, самое значимое – это люди. И здесь в количественном отношении у России пятикратный перевес. Главком Залужный вполне конкретно считает, что победа Украины возможна при одном условии – нанести России урон в живой силе, такой, после которого она не сможет вести агрессивную войну против Украины. Живая сила России уже понесла такие потери, но предпринимает мобилизационные мероприятия, эти потери нивелирующие. Чем отвечает Украина? Украина ведет себя двояко. Адекватно в области военных действий и неадекватно в военно-политическом отношении. В области военных действий Украина вполне логично применяет тактику убивать, убивать, убивать. А в военно-политической области растянулась в шпагате по поводу производства и импорта вооружений. И, что самое нелогичное, начала копировать российские мобилизационные мероприятия. Президент Украины уже сильно устал, но продолжает свой забег, силами на который уже не располагает. Властный марафон омрачен попыткой скопировать российскую мобилизационную практику, что абсолютно непопулярно, и поэтому гибельно отражается на рейтинге Верховного. Но другого способа Верховный не видит и абсолютно нелогично наступает на горло русскоязычной песни украинских граждан. В такой ситуации Зеленскому лучше сойти с дистанции и передать эстафету свежему командору, но жаба крепко держит его за глотку и не дает сделать глоток свежего воздуха. Один из достаточно квалифицированных украинских военных экспертов вполне логично предлагает сделать простую вещь – отпустить всех, кто не хочет воевать, и привлечь в армию профессионалов. А еще один говорит о необходимости использовать технологический прорыв. И то, и другое вполне логично, и, что самое главное, возможно уже сейчас. Этот технологический прорыв уже давно совершен союзниками Украины, но по тем или иным причинам до сих пор до Украины не дошел. Проще простого дать Украине самое современное западное оружие и разрешить его использовать на полную мощность. Тогда преимущество России в людях потеряет свое значение, что очень скоро приведет к ее гибели. Но вместо того, чтобы просить у союзников это современное оружие, Зеленский, Умеров и Шмыгаль начинают копировать путинскую тактику, которая может сохранять свою действенность исключительно в тоталитарном государстве. Украина же не такая. Украина демократическая. Украина возможна только как полинациональная держава равноправных языковых сообществ. Именно так родилась Украина в 1991 году. Тоталитаризм для Украины
подобен смерти. Усталость Зеленского мешает ему шевелить мозгами и принимать быстрые и адекватные решения. Коллективная Украина кристаллизовалась в армии и не дает разобщить свое воинское братство даже таким испытанным политическим инструментом, как противопоставление мовы языку. И если противопоставление мовы языку дает дивиденды политическим группировкам Украины, то оно же в применении к армии убийственно. Когда гремит оружие, законы молчат, гласит известная римская поговорка. Именно поэтому в условиях войны должность президента, который по определению является гарантом Конституции, становится в Украине неактуальной. Что же касается противопоставления русского и украинского языку в Украине, то по данным стратегии популяризации украинского языка до 2030 года «Сильный язык, успешная держава», 30% населения Украины считают своим родным языком русский. С учетом того, что русский является официальным в России, которая является страной-агрессором и страной-оккупантом, более 30% населения Украины рассматриваются в Украине как угроза национальной безопасности. Русский язык, как это указано в законе Украины о национальных меньшинствах-сообществах, запрещено использовать в общественных и культурных мероприятиях, книгоиздании, рекламе, образовании, а его носители лишены права на защиту со стороны уполномоченного Верховной Рады по правам человека омбудсмена. Одновременно с этим представителям этих 30% граждан Украины, представляющим угрозу национальной безопасности Украины, выдают оружие и отправляют на фронт. К чему приведет такая практика применения языковой стратегии, догадаться нетрудно. Ведь оружие уравнивает права его носителей, независимо от языка, национальности, религии и даже пола. Практика украинской языковой политики приобрела черты этнической чистки гибридного характера. На сегодня как минимум 30% населения современной Украины утратили возможность защиты своих прав от органов государственной власти Украины и вынуждены перейти к допустимой самозащите своих прав. С другой стороны, органы украинской государственной власти утратили основу для своих полномочий как минимум на треть. В то же время Россия, используя имеющую место в Украине языковую проблему, предпринимает вооруженную агрессию против Украины и очень даже удовлетворена тем, что украинская власть выбросила за борт украинского корабля более 30% своих граждан. Проблема этих 30% еще и в том, что они не хотят принимать гражданство России. В этой связи стоит отметить, что решением Конституционного суда Украины от 14 июля 2017 года номер 1Р/2021 в деле номер 1-179/2019 в деле по конституционному представлению 51 народного депутата Украины о соответствии Конституции Украины, Закона Украины об обеспечении функционирования украинского языка как государственного, содержится вывод о том, что русскоговорящие граждане Украины не обладают правосубъектностью, и о том, что юридической категории русскоговорящие граждане Украины в украинском законодательстве не существует. Этот вывод Конституционного суда Украины противоречит Международному пакту о гражданских и политических правах, и в частности его статье 27, которая устанавливает правосубъектность языковых меньшинств, в том числе и правосубъектность русскоговорящих граждан Украины как языкового меньшинства.
Таким образом, ситуация в Украине вполне себе представляет собой аналог ситуации в Косово, повлекшей вмешательство сил НАТО с целью урегулирования конфликта. Практика этнической чистки под видом обеспечения прав украинского языка в Украине должна быть прекращена, а права русскоговорящих граждан Украины полностью восстановлены.